Привет, друзья! Какая там уже пятая часть рассказа со стуком главного. В общем, те, кто впервые слышит об этой истории, рекомендую пройти в описании. Там по порядку первая, вторая, третья, четвертая части ссылочки есть. В общем, закончил на том, что мы поехали после того, как заменили клапан и убрали совсем по рекомендации от производителя и с команды суперинтенданта, что якобы нам поставили piston cleaning ring не тот, поэтому его убрали, и мы вновь поехали на слоудаун потихоньку и опять же со стуком. И вот тут начались всякие испытания, поскольку мы уже остановились, и по их мнению мы уже сделали все, и причина стука совсем не в механической части, а в процессах главного двигателя, но это по их мнению было. И тут они начали мне мозги колупать ежедневно. Разгонись, сними с мопа, это Main Operation панель главного электронного, сделай экспорт параметров, я там вкладочку сделаю, то есть на флешку скидываешь все параметры по HCU, Hydraulic Cylinder Unit, где там что как происходит, какие процессы, и эти файлы потом пересылаются производителю, он там в определенную программу вставляет и видит все процессы. Просили меня со слоудауна разгоняться на полный ход практически. Я поджимал как мог, конечно. Со стуком, представляете, на полном ходу. Но это их требования были, идиотов. Суперинтендант прессовал. Они говорили, что все нормально. И вот все эти процедуры со всеми испытаниями, с разгонами, со сбавлениями, с выжимками, с экспортом параметров с мопа, отправлением, ответами, все это неделю заняло до полного решения проблемы. Вот. Ну и в очередной день уже они меня задолбали, я уже начал нервничать, психовать, откровенно писать, как думаю, что это уже не дело, какой-то бардак происходит. Вышел напрямую на флит-менеджера, начал ему прямо в WhatsApp писать, что дай мне остановить главный. Куда вы собрались? Они уже решили, что все хорошо, производитель по этим параметрам сказал, что все нормально, короче, можно ехать. Херня этот ваш стук. Мол, типа даже до того дошло, что не обращайте внимания. А им же это, жопа-то подгорает. Они же косяка упороли, то, что этих индусов прислали для оверхола. А Овнеру, видимо, я не знаю, Овнер их там тоже поддрючивает, или он вообще не знал, им удалось скрыть от них, что проблема такая, поскольку они же деньги царапнули наверняка. Он-то выделил на полноценную бригаду, на профессиональную, денег. Короче, прессовать я начал флит-менеджера, когда они меня начали уже заставлять, что выходи на полный ход и все, едете в Бразилию в обычном режиме. Я говорю, вы охренели? Вы что, поршень хотите разбить? Это явно поршень стучит. Они, нет, Чиф, ты гонишь, какой нафиг поршень? Поршень не может стучать. Я говорю, дайте мне остановить главное. Вот я дня 2, наверное, 3 долбил их только, чтобы просто дали они мне разрешение остановиться и просто поменять поршень. Я говорю, мы уже приготовили поршень запасной, все, готово, мы просто скинем и поменяем. Может быть, что этот поршень, который мы поставили, а тот, который поставили индусы, он был новый совершенно, piston crown новый, все новое, то есть он до этого в работе не был. Я говорю, может быть, какие-то погрешности в изготовлении, китайский какой-нибудь, не знаю. Давай поменяем обратно на тот, который был, потому что клапан клапаном поменяли, но это так, фуфло, метод просто исключения, чтобы не думать о нем. Но стук-то появился, говорю, только после того, как оверхол сделали. То есть проблема по-любому в поршне. Поменяли мы только поршень, больше ничего. Стучит в верхней части, соответственно. Нет, давайте разгоняйтесь на полный ход, все, езжайте. Я говорю, не, блядь, дайте мне остановиться. И вот они уже настойчиво прям все меня прессовали, прям жестко, чтобы я разгонялся, что я отказываюсь. Ну и тут я флит-менеджеру последнему свою закидуху кидаю в WhatsApp, говорю, я заметил, что стук идет, а как раз начало поваливать уже.
слева направо такой зыбайлик пошел. Обратил внимание, что когда идем на правый борт, стучит больше. На левый вроде как исчезает этот стук. Я ему об этом пишу, он: это уже типа другая информация. Опять они там в затишье несколько часов. Ну и тут все-таки он мне потом после этого дает добро остановиться. И мы дергаем крышку. Слава богу. Вначале он дал краткую остановку, чтобы залезли в Scavenging ресивер, посмотрели кольца. Ну там особо ничего я не увидел. И потом все-таки он дал разрешение на то, чтобы дергали крышку, меняли поршень. Так, а концовку расскажу в следующей части. Там уже, наверное, закончим.